Марлен Дитрих была обыкновенным ребенком и потом обыкновенной прусской толстушкой, симпатичной и заурядной. Взгляд у нее был как у сонной коровы, вкус отсутствовал. Впрочем, в первых своих ролях, даже в «Голубом ангеле», сделавшем ее знаменитой, Марлен довольно полненькая. Уже в Голливуде из нее слепили потрясающую богиню, каковой она оставалась довольно долго. Правда, бедняжке Дитрих пришлось пойти на некоторые жертвы, говорят, даже удалить часть зубов, чтобы пропал малейший намек на щеки. Одри Хёбберн, примерно та же картина, только она была еще некрасивым ребенком, своим видом расстраивавшим эстетку-мать из известного голландского рода. В юности Одри была типичной, но неинтересной, потом же великолепная, тонкая, грациозная и напоминающая олененка Бэмби. Одри не только играла красавиц, но и часто позировала для журналов мод, являясь одной из самых стильных моделей второй половины 50-х-60-х годов. Да и ей подражают до сих пор. Брижит Бардо считалась некрасивой в собственной семье. О ней говорили, что она не только злючка, но еще и дурнушка. Она изменилась, что называется, за одно лето и превратилась в того самого прекрасного лебедя из сказки Андерсена. Став очень быстро символом дамской привлекательности, она им была до конца 1960-х годов. Джулия Робертс, позировавшая в эпоху супермоделей, едва ли не чаще самих Наоми, Синди, Клаудии и Линды, когда-то считалась уродливым ребенком и малопривлекательной девочкой-подростком. Некрасивые зубы, громадный рот, костлявость, очки. Доводилось считать, что Робертс даже на дискотеку не звали. Никому не хотелось идти рядом с такой девочкой. Но где теперь те королевы танцпола, которых приглашали? Не их сняли в фильме с говорящим названием «Красотка». Деми Мур в детстве тоже была гадким утенком, а потом средненьким тинейджером, и заметить ее было сложно на общем фото. Но к 16 годам она превратилась в очаровательную девицу и нашла себе работу в модельном агентстве. В 80-х она воплощала образ хорошенькой современной девочки, а со временем ее красота сделалась утонченной и даже интеллигентной. Мур по сию пору великолепна, хотя ей давно уже не 16. Виктория Бекхэм. Есть выражение, что года не красят женщину. В случае же с Викторией как раз наоборот. Возраст пошел ей только на пользу. Мэтью Льюис. Уже с детства он стал известен широкой публике, так как снимался в нашумевшей картине «Гарри Поттер», и многие не понаслышке знают, каким Мэтт был непривлекательным в своем юном возрасте. Но каким же было удивлением для всех увидеть повзрослевшего Мэтта. Он просто преобразился и стал настоящим красавчиком. Дрю Берримор. Это сейчас Дрю сверкает, как жемчужина на красных ковровых дорожках. А в детстве она была, мягко говоря, непривлекательна. Большой подбородок и выступающие скулы не придавали миловидности маленькой девочке. К тому же в подростковом возрасте Дрю пристрастилась к наркотикам. Но, сумев побороть все трудности, она стала прекрасным лебедем и замечательной актрисой. Хлоя Кардашьян. Сейчас в Хлое не узнать ту полную и смущенную девочку, которой она была в школе, но упорство и труд помогли ей сделать из себя красавицу, которой позавидовали бы многие.
Кейт Мосс. Некоторые люди, впервые увидев детскую фотографию Кейт, удивляются, как ей вообще посчастливилось стать одной из самых востребованных моделей в модной индустрии. Просто в 16 лет она стала взрослеть, превращаться в сексуальную и привлекательную девушку, которой является и сейчас. Меган Фокс. Звезда фильма «Трансформеры» сыграла популярную старшеклассницу с модельной внешностью. В реальной жизни в школе она была очень застенчива из-за своей непривлекательности. Кривые зубы и некрасивые брови только усугубляли ее внешний вид. Голди Хоун. В школе Голди не могла похвастаться популярностью, однако с малых лет она блистала на сцене в качестве танцовщицы и поэтому просто привыкла к овациям и аплодисментам в свой адрес. Дуэйн Джонсон. В детстве Джонсон был полноват и носил смешную прическу, поэтому сегодня в сравнении с детскими фото он едва узнаваем. Жан-Клод Ван Дамм. Любимец всех женщин, красавец Жан-Клод в детстве был самым настоящим ботаником.